Друзья, всем привет! Ну что, наконец-то я могу сказать, что мы с вами снова на рыбалке. Признаться, очень соскучился по этим словам, по вам всем, по вашим комментариям. Да просто по хорошей рыбалке, потому что, признаться, зима выдалась, мягко говоря, неудачной на рыбалку. Я думаю, не только в центральном регионе были такие проблемы. Зима была снежная, суровая. Во многие места просто было невозможно проехать. Но мне, в частности, не повезло, что все мои выходные попадали либо на жуткий мороз, либо на снегопады, либо на ветрище. Но, как я уже неоднократно говорил, я люблю от рыбалки все-таки удовольствие получать. Вот, это точно не гонка за контентом. Вот, просто хотелось выехать на рыбалку, но такой возможности не было. Но сегодня почему-то чувство какое-то меня не обманывает, что рыбалка будет удачной. Я сегодня с ночевкой приехал на одно из водохранилищ Рязанской области. Здесь я вообще впервые, по слухам, здесь и зимой вода не замерзает, потому что выток с Рязанской ГРЭС идет, теплые потоки. Вот, и в этом месте река Пронев скрывается раньше всех. Я не буду таить, что это за место, скрывать. Оно достаточно популярное, как у меня супруга любит говорить, попсовое, известное среди рыбаков не только Рязани, но и соседних областей. И ходят слухи, что рыбка уже поклевывает, и, возможно, мне тоже сегодня что-то удастся поймать. Погнали! Ребят, ветер сегодня жесточайший, прям, смотрите, волны как на море. Признаться, я к этому немножко не был готов, поэтому кормушки у меня максимум 100 грамм. И, видно, что тащит хорошо. Не знаю, увидите вы сейчас, не увидите. Хорошо так подзагнуло. Что-то я как-то думал, что такого течения не будет. Может, ветер еще влияет. Но я надеюсь, что сейчас еще ближе к вечеру ветер подутихнет и удастся более перспективно исследовать дно и кормушечку положить в статику. Ребят, леска прослабла, поклевки не видел, но попробуем подсечь. Нет, рыбы не чувствую. Ребят, рыба есть. Что, друзья, первый весенний карась. Такой не крупный. Без удара взял. А может, с ударом я, по крайней мере, не слышал. Такой ветер, такие волны. Увидел только, что леска прослабла. И вот он. Что, открылся. Здорово. Вот эта поклевка была, ребята. Это тоже акцентировано было. И рыба там тоже есть. Хороший был удар, прям красивый. Я отошел чуть-чуть приодеться. Не сразу среагировал, но рыба есть. Где-то между камней, по-моему, стрянет. Где-то есть. А вот он. Да, ребята. Отличный карась. Хороший такой карасик, друзья. Не гигант, но уже поприличнее что-то. Неплохо, мне нравится. Еще бы ветер успокоился, было бы вообще отлично. Что-то я не пойму. Ребят, леска прослаблена. Леска. Надо попробовать подсечь.
Меня там денька не было. Он не поверил. Но нет, рыбы нет. Что по наживке? На наживку, да. 2 опарика съел, 3-го обглодал. Поклевка была, но заметить ее тяжеловато. Итак, друзья, окончательно потемнело. На улице холодно достаточно. Фу, я не знаю, видно, не видно. Но в палатке более-менее, а так на улице выходишь, прям пар изо рта. Смотрите, в общем, тактику немножко поменял. Парусит со страшной силой. Груз сотку не держит, хотя здесь, в принципе, течения нету. Сейчас постарался максимально удильщик к воде прижать. И немножко кидать в сторону, получается, как ветер дует в сторону волн. И это дало определенный результат. Кормушка стоит на одном месте. В принципе, даже, может быть, я попробую ее поменять. Сотка в таком случае не нужна. Ну что, рыбалка идет, поклевки есть. И результатом, ну, не совсем, но, в принципе, рыба уже какая-то поймана. Удалось разловиться, открыть сезон. Я доволен. Продолжаем ловить дальше. Первый утренний поклевка, ребята. Есть, но непонятно. Кажется, не очень круто. Вот это вот забой дает. О, достаточно неплохо. Понятно, тоже не очень крупно. А первый утренний карасик уже есть. Это радует. С вечера была прям глухая тишина. Тут поклевка. Слабо. Проснулся карасик. Закидываю буквально. Минуту, наверное, проходит, и тут же поклевка. Сейчас я вторую камеру поставлю, чтобы поклевочку вам еще поснимать. Рыба есть какой-то. Так, успел руки помыть. Очередной бойкий карасик. Вот он. Похоже на поклевку, друзья. Ну да, это она и есть. Только не по карасиному. Обычно там только все. Тут как не смело больно. Подожду чуть-чуть. Вот, это его уже. Снова притормозил. Неужели наживку съел? Не хочется просто так выматывать. Наверное, придется.
проверять. По-моему, что-то есть. Да, есть, бьется. Не крупный, потому и поклевку различить тяжело было. Тоже хороший ключик. Итак, друзья, утро второго дня. Ставка этой рыбалки именно на это утро была сделана, хотя с вечера, как видите, удалось пару карасиков взять, но ситуация на водоеме не изменилась, по-прежнему ветер, волна, но с утра рыбка поклевывает достаточно неплохо, как видите, удалось уже, сколько, по-моему, 5 штучек уговорить, вот, и поклевки продолжаются, погнали, пока все получается, все здорово. Друзья, ну что, только проговорил вам о том, как все хорошо, как прям по щелчку, можно сказать, клев полностью выключился. И ладно бы, если там у меня одного, я мог сказать, что да, что-то я не так делаю, но у меня сейчас товарищ приехал, еще там мужчина недалеко от меня встал, ни у кого ничего, прям несколько часов вообще не поклевок. Причем вот этот мужичок, ну видно, что искушенный по фидеру, так нормально подготовленный, точку активно закармливал, и тишина. Только потом, где-то чуть позже, на мотыля начал расклевываться мелкий окунь, и у меня товарищ одного карасика взял. Сейчас тоже попробую поставить мотыля на ту же точку. Посмотрим, может, что-нибудь из этого получится.
Поклевка? Да, это точно поклевка. Ну, да? Да. Да не, наверное, не надо. Там что-то его непонятно, он где-то в конце только начинает сопротивляться. Давай. Ага. Давно не было. Сменил наживку, друзья. Стояли у меня 3 опарика, поставил мотыля. А вот спустя несколько часов первая за это время поклевка. Главный. Прям хороший был. А? Хороший прям ударище был. Подсак? Да не, идет пока уже. Они прям все такие красивые поклевки, их видно, удилище начинает вот так вот гулять. Хорошо сопротивляется. Есть вроде небольшой, а бьется нормально. У меня середа, чеснок семечка и универсал. Чеснок семечка и специи чайка. Короче, с чесноком нормально будет. 2 чесночка себе. Ну да. Идет? Идет. Бодается даже. О, оборвал по ходу дел. А? Оборвал, кажется. Да. Ну, значит, все. Давай, даже позавтря. Давай, ага, увидимся. Итак, друзья, рыбалку на этом заканчиваю. Вторая половина достаточно трудовой получилась. Ну, в час по чайной ложке, ну, такой себе. Рыбка проклевывается, но карась только начинает просыпаться, так что, в принципе, можно считать, что рыбалка удалась. И тому подтверждение, вот они, карасевичи.
как говорится, не густо, но и не пусто. Для открытия самое то. Я считаю, рыбалка удалась. Если так считаете, лайк этому видео поставьте, комментарий напишите. Мы с вами давно не виделись, мне будет приятно снова с вами пообщаться. Вот. Ну а вам всем удачных рыбалок, удачных открытий, крупных зубастых уловов или здоровенных вот таких карасевичей. И ни хвоста, ни чешуи. Пока.